Всем привет, ребята! Добро пожаловать в новый влог! Сегодня он будет посвящен нашей поездке в станицу к родственникам. Меняли красные пропуска, и сегодня большинство города у нас поехало на море, а мы поедем в север. Все на юг, а мы на север. Потому что мы там не были уже очень давно. Как карантин начался, так туда дорога была закрыта, потому что у нас не было пропуска. Так что сейчас собираем вещи и, наверное, после того, как Милашка поспит, днем мы поедем, чтобы уже не так жарко было. Сейчас покажу то, что вот эту сумку, вот там вот сумочка, это все за время карантина мы подъели. Надо отвезти обратно тут от всяких закаток, в общем, баночек много. И формочки для яиц тоже нужно забрать с собой. Сегодня, кстати, еще дождемся, когда нам привезут водичку, чтобы когда мы уже приехали со станицы, у нас была водичка. Вещи я уже практически все собрала. Этот рюкзачок я возьму в машину. Тут всякие ништячки, угощения для родственников, для наших же тоже малышей. Тут Милашки взяла всякие игрушки. Это мой, кстати, первый телефон. Мой подарок на 18-летие мне. Меня, когда спрашивали, что мне подарить на 18-летие, я проходила практику в медучреждении. И медсестра спросила, а что тебе подарят? Золото, наверное, там цепочку, сережки. Я говорю, да нет, я очень хочу телефон. Он говорит, телефон на 18-летие? Это ж надо там память. Ну, память, я помню. У меня был крутой телефон на мое 18-летие. Собрала еще вещи. Тут Милашкины мои, а это Лиски. Ее чемоданчики на день рождения мои родители дарили. Как раз туда все поместилось, и обувь, и одежда, и на всякий случай теплая, потому что в станице бывает вечерами прохладненько. Лискины. Тут бутылочка, и игрушки будут лежать. Обязательно надо не забыть головные уборы. Милашкин, кстати, где Милашкин? Куда ты запаковала? Что, Голопус? Ты кушать хочешь? А это, кстати, Лискина палатка. Тоже подарок ей на день рождения. Нам подарили денежки, мы купили палатку. Это спортмастеровская палатка. Мы тут закрыли ей, чтобы как в домике у нее была атмосфера. Она 105, кажется, да, сантиметров в высоту, 150 вот так и 120 туда. Она от дождика спасает. Не знаю насчет как от солнца, но в принципе, если ее вот так вот поверху закрыть, то можно и брать с собой и на море. Вообще она такая большая, громоздкая, но комната в принципе позволяет ее поставить. Детям нравится в домике жить. И Лиска там на днях, кстати, заснула. Когда я ей сказала, пойдем почитаем, заглядываю так, а она там спит. Жарю себе на обед кабачки, еще помидорки, яичко пожарю. Как-то не очень хочется есть мясо, поэтому ем овощи. В жару вообще аппетит не очень. Мама включила камеру и все. Сегодняшнее веселье кончилось. Дети рады ехать. Нет, вот эту, да. Первый. Мила, все, не нажимай кнопку. Она мама 12. Что? Ручку? Мама, Ой, потанцевать не дают. Ты взяла Какая маму меня за ручку? кепка больше, чем моя голова. Молодец. Что здесь? Надо нормальную кепку купить. Это с Алиэкспресса как-то не очень. Она большая. Ну, может и модно, так круто. Хочется поменьше. Только ее везде не обтирать, ты сказала, ты с ней спать будешь. Вот ты ее сейчас будешь обтирать. Подержи, пожалуйста. Папа пошел мусор выбросить. Дети развлекаются. Ветер чуть сильно поднялся. А станица сегодня с утра дождик был. Про голосование написано. Наклеили буклетик. Ага. Что там? Ветер дует? Да. Мам, папа уже идет. Вот так дует? Вот так дует, да. Мама, я Все искусственное, бедненько.
В Магнитах стартовала новая акция. И Лизка уже обладатель клубнички. Держи свою клубничку. А милаши, что там у тебя? Лопатка? Ну и телефон. Новенькая лопатка. Будешь копать? Нет? Мама, смотри. Закапывать? Эти друзья? Да. Прикольно. Его зовут Клубничка. Оригинальное имя у него. Как обычно, бочечники летают, пылюку напускают. Ну, а как людям вот на остановке теперь этим дышать? Нормально. Отменили красные пропуска, конечно, все поехали. Не только на море, но и как мы в другую сторону. А мы едем. Моя клубничка. Кто там балуется? Моя клубничка. Радостная. Будешь теперь с клубничкой спать? Да. Не с лошадкой? Интересно, будем ли ехать мы еще по дождику, потому что как-то тучки, но зато хоть солнце не будет палить в машину. Тоже хорошо. У нас перекус в дороге. Я в фикс-прайсе нарыла такой арахис, он без соли, что очень радует, очень вкусный, кстати. А детки кушают хлебцы. Знаю, что когда детям даешь хлебцы, надо побольше жидкости давать, потому что они впитывают. Ну, вообще, короче, если есть хлебцы, то надо пить много воды. Интересно, у всех так было в детстве? Но вот когда с родителями ездили, выезжали, когда еще даже черту города не проезжали, мы уже сразу спрашивали: мам, что поесть? У нас всегда были бутеры, конфетки. И все это мы съедали еще до выезда из города. Интересно, у многих так было? У вас было так? Нет, нет. У нас было. Особенно шоколадные конфетки съедали сразу. Мы из города не выезжали. Из города? Да. Понятно. Я очень любила есть мятные конфетки, потому что меня, в общем, не любила я дорогу в детстве. Плохо я ее переносила, а таблеток как таковых раньше как-то и не давали детям. Обходились пакетиками и частыми остановками. Вкусненько. Ну вот мы и доехали, в принципе, в станицу за час и минут 15, где-то так. Быстренько получилось. Что там, котик? Аккуратненько его гладить. Мила запустила центр. Интересно, у многих такой был, у нас был, у Сережи тоже такой же. Пошла рисовать? Не порть матрасик. Никогда не показывала комнату, в которой мы тут обитаем, от и до. Небольшой обзорчик. Это наша кроватка, мы на ней спим. Там вот кресло Лизана. Мы эту кровать отодвигаем, но она сейчас, ей нравится спать у бабушки в другой комнате. У Милаши тут свой трон. Люблю, когда удобства все есть. Все. И кроватка детская, чтобы малышне было удобно спать, чтобы если на большую кровать ее класть, она потом не падала, чем быть уверенным. А тут он игрушечка ее. Ну, тут диванчик, креслице, такая большая картина. Бабушкина юбилей дарили. Вот тут фотографии наши. Это Лизушка мелкая была, такие месяца 3 на одной, на другой уже побольше. На одной 7 или 8. Лизка тут в садике, фотосессия была. Внуки. Снова Лизка. О, губка Боб. Квадратные штаны. Мы поехали. Аккуратно, чтобы на головку не ударился об шкаф. Давай, включай. Это все такие вот деревья прям высокие. Давай я. Молодец. Красота. Ладно, Зимой они служат вместо елочки. Украшают они как елочка. Давай ручку. Я мама.
Ты с мамой идешь? Решили пойти в берег посмотреть, как козочки пасутся. Папа смог пройти, потому что папа их не боится. Давай. Да, иди, папа тебя защитит. Лиска боится. Смотри на Милан. Папа не дает. Я. Да. Косточку не надо кушать, милаша. Она-то выйдет, конечно, но... Говорят, что они ядовитые, только нельзя это разгрызать их. Папа, я. Папа сорвал с деревца. Это я еще помогала. Ну, ты помогала? Молодец. На колонке помыли и можно кушать. Шикарно. Вкусно? Ловлю. Ну лови. Давай, пускай, па. Сережа решил провести эксперимент, посадить ребенка в травку, и как она будет на это реагировать, когда у нее травка щекочет ножки. Тебе не нравится, да? Ну иди к папе. Мне Что, зайка? было чуть-чуть щекотно. Ну так она А щекочет. вообще это было больно. А не колено. Ну это сухая, потому что ты по сухой прошлась сначала. Нет, А папа Милану поставил не в сухую. Да. Не понравилось, Милаш? у тебя одна соломинка, а у меня целых 3 соломинок. Пока тут сижу на кровати, решила показать, какие милашки. Купила сандалики фирмы «Сказка». Они, как оказывается, эта фирма немножко больше мерит. И на ее 22 отлично. 14 сантиметров ножка. Чем мне нравится. Такие мимишные. Переливаются. Под любую одежду подойдут. И ей легенькие. Они прям невесомые. Красота. Все. Человек устал. Почти 8 часов вечера. Мультики смотрит. Нога на ногу. Маленький босс. Мы называем босс-молокосос. Босик-молокососик. Да, милашка? Отдыхаешь? Ежик приходит каждый вечер, кушает. Вот его еда. Он покушал и спрятался под печкой. Привет, ежик. Новый день наступил, ночью нашел дождик, гроза, молния, гром. Ой, красиво. Вышли хотя бы под навес с детьми, подышать воздухом. Находиться в деревне и сидеть дома не очень хочется. Дождь такой сильный. Вероятно, надолго зарядил. Детские шалости после дождика. Руки только не мочи, осторожненько, милаш, не ударься. Милаши не брали сапожки. Лиза он в сапожках бегает. А Милаша в белых кроссах. Потому что городской житель. Да, Милаш? Да. Что ты делаешь? Я хочу. Играешься с водичкой? Да. С Милашей пошла спать, укладывать ее и не пообедала. Так что сейчас, пока еще она спит,
А я уже проснулась, покушаю супиком. Это рулет, там творожок на козьем молоке и бананчик. Мама Сережа делала. Все, приятного мне аппетита. Сережа фотографирует Лизу, и Мила пошла позировать. Ну позируй, Милаш, тоже фотографируйся. Нет? Куда пойдем? Мы только туда пришли. Поехали домой. Лизика осталась у нас в станице. Помахала нам пока-пока. Сказала, что будет все соблюдать, чистить зубки. Слушаться бабушку с дедушкой. Сейчас заехали на заправку, надо заправиться. И ехать уже домой. Сейчас еще позвонил преподаватель Лизина с подготовительных занятий к школе. Сказала, что можете уже приходить на занятия. Все возобновляется, жизнь налаживается. Я говорю, ну отлично, но мы пока ребенка оставили в станице. В общем, Лизка вернется в город, будет опять продолжать заниматься. Вчера у нас были небольшие посиделочки, кушали тортик. Сегодня тоже общались. Не до съемок было, да и погода тут дождь, что нет дождя. Ловишь моменты, чтобы выбежать на улицу, погулять, пока следующий дождик не начался. Но есть плюс то, что не жарко. Сплит не надо включать ночью с открытым окном, вообще шикарненько. На этом, наверное, закончим наш влог сегодняшний. Спасибо, что смотрели. Пока-пока.